Онагири, Онагири. Uh, Shrimp попс, yes, и гиоза. Гиоза. Сейчас будем пробовать. Я начну с вот этого. Это я заказала. Я не знаю, как это есть. Надо I, I что смакать Да, сюда соус. А бол. Мой Вот так Я вот так полью Спасибо. Нормально. Решили попробовать японской еды. Ай, развалилась. Палочками не могу. палками едят. Ну, Вообще большая суша. Так, пробуем другая. Сейчас Стивен сказал вкусно. Так. Спайси. Это sweet чили соус. Свит чили соус. Жирно, но вкусно. Это креветки в таком хрустящем-хрустящем кляре. Что такое? Не, девчонка, пишут, показывай нам еду, показывай. Спасибо, девочки, за... поддержку і вдохнові. Я, чесно, багато чого не показую, тому що ті пишуть хайтерюги. Нам дивляться і пишуть. Дивиться, дивиться, гімном поливає. От в саме весною. І от один пельменчик на купити. Запіваю, я такой взяла. И вот такой один пельмешек Стивен меня оставил. Надо макать в этот в соевый соус. И нужно уметь пользоваться, конечно, вот этими вилками, но я не умею. Ну, трошки получается, конечно, почти. Раз получается. Надо было раскусить, вам показать. <laughs> Сейчас мне принесут большую тарелку супа. Я Стивена сюда потащила, мне захотелось того супа японского. Я его ела где-то год назад, когда у малой было день рождения, у Стивена дочки. И она, ну, она любая, вот, она увлекается вот этими японскими аниме, тра -ля -ля. И еду она так уж тоже предпочитает. И на свой день рождения она нас потащила в японский ресторан. И там я ела суп, Очень смачный. И мне так захотелось его попробовать еще раз, повторить. Стивен нашелся нашел ресторан у возле этого. Возле Костка мы скупились, а после Костка заедем и пойму вот это японской еды. Здесь сейчас никого нету, все только одна парочка сидит, а кругу пусто. Жилетки бы у нас похолодало. И это что тут еще интересного? Там самообслуживание забыла снять. Там такая там табличка, как в Макдональдсе. Ты себе выбираешь, что ты хочешь. Типа фастфуд. О, принесли. Спасибо. Uh -huh. Смотрите, какая тарелка у Стивена. Огромная. И такая моя. Так, это тут самообслуживание. Сам тут берешь ложечку. Я не знаю, какая. А, тут вилки. Такая, наверное, ложка нужна. Возьму еще одну эту. Такая тут кухня. Такая, короче, это сало. Вареное, а потом поджаренное. Потом тут такая вермишелька. Водоросли вот эти вот. И яйцо вареное. И все. Что, ему? ему ну, понравилось, говорит, Блин, да эти палки, конечно. Цибулька вот такая горяченькая. Горяченькая цибулька. Зелененькая, хотела сказать. ремешельку надо поесть вылкой, а потом немножечко досербать супчик. Ты помнишь, мы были в Лас-Вегасе в таком ресторане? Если не соленая, то надо долить. И мне этот суп был не соленый. Я это попросила официантку, чтобы она мне донесла соль. А она бегала по всему заведению и соли не мая. А что она догадалась, что я европейка и не знаю таких вот этих правил, что если ну, не соленая, дали соевый соус просто. А потом никто из девчат написал в комментариях, что досаливать надо соевым соусом, а не солью. палки было все нормально. Ну, Какие-то свои специи кладут такое специфичное. Ну, иногда хочется такая. Как мивина. Сало. Uh -huh. Хочу вам показать, какое яйцо внутри. Во-первых, она коричневая Внутри оно вот так. Какое-то странное. Но очень вкусное. Спасибо за внимание. За месяц.